Всем доброй ночи. Итак, друзья мои, вот добрались и до рун. Я говорила и повторяюсь, что рунная магия только для профессионалов, для людей, которые посвятили себя магии, либо одной из сторон магии, либо знают магию. Полностью всю магию узнать, конечно, нереально, точно так же, как полностью невозможно узнать все тайны Вселенной. Но, по крайней мере, нужно знать хорошо. И нужно много лет практиковать, чтобы иметь право трогать любую сторону магии, а рунную тем более. Я своим зрителям всегда запрещала и запрещаю трогать рунную магию. И на это у меня есть веские основания. Дело в том, что если вы заговор неправильно произнесете, по крайней мере, те заговоры, которые я вам даю, а они созданы и приспособлены именно для того, чтобы их мог использовать обычный человек. Обычно я не говорю, что все люди одинаковые. Есть талантливые люди, есть сильные люди, есть слабые люди, есть, скажем так, ничем не выделяющиеся из толпы, извиняюсь, люди. Есть люди яркие, амбициозные, есть тщеславные люди, есть люди, которые особо ни к чему не стремятся, просто семья, дети и все такое. Люди разные. Когда я говорю для обычных людей, это не значит, что все люди, в моем понимании, это обычная, одинаковая серая масса. Нет. Обычные, под словом обычные, я имею в виду людей, которые не наделены способностью заниматься магией. Им это и не нужно. Кто-то может замечательно руководить огромными компаниями, кто-то может изобретатель, кто-то певец. Понимаете? Не обязательно заниматься магией, чтобы достичь успеха. Однако есть люди, которые профессионалы, и это люди, которые знают, в чем нельзя допускать ошибки. Как исправить эту ошибку, если они допустили? А есть люди, которые не должны лезть в магию. Они должны поклоняться силам, то есть просить и получать. А практики, они служат силам. Они всю свою жизнь им служат. Они отдают всю свою жизнь силам. И если у них есть какая-то человеческая жизнь, похожая на других, то это только тогда, когда они делают акцент на свою работу. То есть большая часть своего времени они уделяют работе, только потом им разрешается жить более-менее человеческой жизнью. И, естественно, если человек всю свою жизнь посвящает магии, то он понимает в магии больше, чем другие, знает больше. И, естественно, этому человеку можно заниматься магией. Итак, если вы прочитаете заговор и совершите ошибку, этот заговор просто не получится. Если вы проведете неправильный ритуал, он просто у вас не получится. Но если вы неправильно начертите руну, если вы не будете знать все правила соблюдения при работе с рунами, то вы можете очень дорого заплатить за это. Сейчас интернет вообще, скажем так, кишит всякими ставами, рунами и так далее. Сказать, что они вам не помогут, я не могу так сказать, потому что очень может быть и есть большая вероятность, что они могут помочь вам в той или иной ситуации. Однако это не говорит о том,
что руны вас после не накажут. Рунами имели право пользоваться только жрецы. Для полного представления о том, что такое руны, рекомендую вам найти мою лекцию «Великие руны. Тайнопись жрецов». Это очень сильные знаки. И эти знаки требуют к себе уважения. Это еще и алфавит. Это еще и знаки, обозначающие стихии, обозначающие определенных духов, основателей мироздания, богов. Итак, я рекомендую вам открыть все же мою лекцию, посмотреть, и многое станет ясно. А этот рунный став я хочу подарить практикам. Если они уверены в себе, если они изучали руны или другие направления магии, если они знают правила обращения с рунами, то они могут подобный став изобразить для себя, для людей, которые к ним обращаются. Немного объясню, как нужно активизировать руны. И в данном случае вообще подходит под многие, то есть общие критерии существуют. Руны вообще сами по себе любят работать отдельно. Однако есть определенные моменты и определенные задачи, которые ставятся перед рунами. И в этом случае очень помогает став, когда рунная сила собирается воедино. Итак, во-первых, когда активизируется став, любой став, став денежный или став защитный, или против врагов, наказание, став порча, всякое существует. Первое. Важно поставить цель, четкую цель. Для чего ты это делаешь? Цель должна быть одна. Счастье, здоровье, любовь, благополучие сюда не входит. Должна быть одна цель. Получить деньги, получить защиту, получить защиту от врагов и так далее. Далее. Если у практикующего недостаточно опыта, недостаточно сил, знаний, уверенности, лучше руны не трогать, особенно ставы. Поэтому спокойствие и уверенность здесь играют огромную роль. Если вы начертили этот став для себя или для другого человека, а ставы чертятся обычно либо носятся как талисманы с собой, либо на бумаге, либо на камне, либо на доске, то есть на дереве, либо на коже выжигается или чертится, либо на фотографии человека. И данный став в том числе. То есть либо чертится на фотографии, и фотография прячется дома, либо на коже выжигается и на камне и так далее, и тогда носят с собой. Но в любом случае, как бы там ни было, желательно, чтобы кроме мастера и человека, для которого он сделал эту работу, больше никто этот знак не видел. Иначе он потеряет определенную силу. Став, который мастер чертит для кого-либо или для себя, кроме него и того человека, для которого он это делает, больше никто не должен касаться, трогать, смотреть, чтобы энергия этих людей не смешалась, потому что это начерчено, сделано для одного человека.
Следовательно, только один человек имеет право прикасаться к этому знаку, который для него значит, создали, начертили. Если вы чертите став, вы в это время не должны отвлекаться ни на звонок, ни на разговор. Вы не должны выходить из помещения, оставляя наполовину став, для того, чтобы потом возвращаться и дальше продолжать. Если вы активизируете руну там с помощью соли, предположим, воды, с помощью земли, еще каких-то других ингредиентов или стихий, вот эти все материалы потом выкидывать нельзя. Их нужно относить под дерево и обязательно откупиться, вылив туда, бутылку пива, предположим, именно, да, хорошего пива. Потому как северным богам часто приносили хмельное, а именно пиво, викинги. Римская империя долго пыталась покорить кельтов, германцев, норвежцев и иные племена, которые жили возле моря, то есть народы моря называли. Очень долгое время именно руны, знаки, амулеты, талисманы, которые римляне находили, то есть после боя находили там, предположим, не на убитых, а именно вот потерянных, потому что на убитых, как ни странно, их не находили. Видимо, все-таки эти знаки оберегали, им обладали такой силой. Они поинтересовались этими знаками, начерченными на деревьях, на камнях. И только тогда римляне смогли покорить германские племена, когда кто-то из германцев выдал им тайну рун. Как я и говорю, руны уже стали оберегать германцев не в полную силу. То есть римляне разведали вот этот секрет и сами начали этим пользоваться. Криво начерченная руна может принести беду. Перевернутая руна может принести беду. Неправильно начерченная руна может принести беду. Поэтому трогать руны всем, кому попало, нельзя. Даже если вам очень хочется, даже если очень хвалят, что они быстро работают, это так и есть. Но расплата может быть очень жестокой. Именно касаемо рун. Если вы до конца не изучили руны, лучше их не трогать. Если вы активизируете руны собственной кровью, такой амулет или талисман другому отдавать нельзя, даже самому близкому человеку. Если вы плохо себя чувствуете, или вы выпили, или у вас плохое настроение, или вы с кем-то поссорились, в это время нельзя чертить руны. И активизировать в том числе, и обращаться к рунам в том числе. Потому что может произойти дисбаланс, а это очень опасно. Никто вас не должен отвлекать. Ни звонки, ни животные, ни близкие люди. Найдите такое время и всех предупредите, что ни в коем случае вас беспокоить нельзя в определенное время. И все, что вы делаете, должно остаться в тайне между вами и тем человеком, которому вы это делаете. Это я говорю для практиков. Далее. Руны чаще всего чертятся черным цветом, красным, зеленым и желтым. Чаще всего. Хотя иногда руны и царапаются. То есть царапают определенным предметом острым, поэтому здесь не всегда однозначно касаемо цветов и прочее. Иногда сверху начерченные руны наносятся золотистый цвет, если это став именно касаемо денежной силы, да, призыва. Далее. Нельзя допускать ошибку, когда вы пишете руны. Если вы допустили ошибку, лучше сожгите
то, что вы начертили. В этом случае огонь обнуляет. Лучше сожгите и начертите снова. Криво или неправильно начерченная руна может принести беду. Вот видите, почему я вам говорю и объясняю, что весьма опасно трогать руны без определенных знаний. Хотя очень много рекомендуется, очень много советуют, что нечего пугаться, может спокойно. Это не так. Я знала случаи, когда человек сходил с ума, и когда начинались аварии друг за другом. Одна женщина мне вообще написала, что она начала чертить руны на фотографиях своих близких и родных, якобы для удачи и всего прочего. Вроде первое время помогала, а потом она потеряла всех. Все умерли. Брат, мать, сестра. Вот. Можно сказать, что она их отправила на тот свет своими бездумными действиями. Взялись чертить руну без колебаний. Нужно чертить. Можно карандашом, можно маркером. Иногда и ручкой можно, краской. Рекомендуется, конечно, больше маркер, карандаш, чтобы четкие линии и надолго оставалось. Если амулет начинает терять цвет, можно сверху это все подчеркнуть. Но не тому человеку, которому вы сделали, а практикующему человеку, который это сделал. Если потеряется этот амулет рунный и найдется через некоторое время, больше использовать нельзя, лучше сжечь. Она уже потеряла свою силу, она уже на себя взяла другие энергии, поэтому его нельзя больше носить или использовать. Далее. Руна наносится сверху вниз. Вот, например, Кано. Руна победы, да? Не отсюда туда, а вот так вот. И руку отрывать во время нанесения нельзя. Вот. Точно так же. Вот. Раз, два. Как бант. Вот таким образом. Но я думаю, что те, кто профессионалы, это должны знать. Но, по крайней мере, объясняю просто для людей, которым это интересно. Предположим. Далее. Если наносятся руны на руке, то есть на руку человека, для того, чтобы его излечить, исцелить и так далее, есть определенные ставы и руны, которые наносятся. Опять же, не простыми людьми. Наносятся на внутренней стороне руки, то есть на ладонь. Если есть желание для приумножения имущества, есть еще там ставы для рождения ребенка и прочее, их наносят, значит, на запястье. Далее. Если человек хочет привлечь удачу и просит начертить став или руну, чертится на внутренней стороне, то есть на руки, то есть на ладонь, но сверху. Вверх ладони, ближе к пальцам. Если защита, то посреди ладони. Там, где линии жизни пересекаются, в принципе, три линии, вот между ними чертит. На самом деле активация рун очень разнообразная, и огромное количество различных активаций рун существует. Например, активизирует руну водой, прыская воду. Если это хмельная руна, есть такая вещь, если наносят человеку на алкоголь, это порча, порчельная руна, то активизирует вином или пивом, прыская вино или пиво слегка на руну. Активизирует своим дыханием. Либо, значит, нужно дуть на став или руну. Руну и став, говорю, потому что и руну активизирует, и став рунный. Либо нужно поцеловать этот став, активизировать собой, то есть слюной и дыханием, и телом, да, своим физиологическим. Далее, если это активация
огнем, значит, нужно зажечь свечу и провести вокруг, или по горизонтали, диагонали, по-разному активация происходит. Но активизирует землей, сыпят землю, а потом эту землю относят и оставляют под деревом. Активизирует солью, активизирует хлебом, активизирует деньгами, чем угодно. Этим всем касаются рунного става. Либо проводят вокруг. Если во время активации огня, скажем, у вас став сгорел, значит, нужно чертить новый. Значит, его нужно до конца сжечь. Нельзя наполовину оставлять. Есть руны, которые активизируются, когда их сжигают. Есть ставы, которые активизируются, когда их сжигают. Понимаете? В магии, вообще во всех направлениях магии, самое важное – это цель. Это конкретная цель и задача. Что ты хочешь? Вот ты говоришь духом, что вот я сожгу эту руну, и мои слова оживятся и сбудутся. Значит, сожжешь, и именно так и произойдет. Или вот я буду хранить, и все, что я хочу, сбудется. Значит, ты не должна жечь, должна хранить, потому что ты им говоришь четко свой план. У меня получится, когда я это сохраню. У меня получится, когда я это сожгу. Понимаете, по-разному. Ну, например, есть чистка помещения, когда руна Квеорт, да, это очень известная, знаменитая руна, погребальный костер или жертвенный костер, то есть сжигает, уничтожает, вбирает в себя всю черноту, все плохое. Но Квеорт еще открывает, например, денежные дороги, забирая вот эти все препятствия, сжигая в себя. Вот погребальный костер или жертвенный костер, что туда кидают, то, что не нужно, или покойника, то есть что вам в жизни не нужно, что умерло для вас чувство, что для вас незначительно, препятствия, естественно, безденежье вам не нужно, вы можете сжечь, да? Вот поэтому в этом случае вот костер он уничтожает, в другом случае огонь может наоборот активизировать. Теперь этот став я дарю практикам. Я говорила, что придет время, когда я найду время для рун, рунных ставов, и я начну свои авторские рунные ставы дарить тем, кто практикует. Итак, данный рунный став привлекает деньги. Большие суммы и быстро. И называется этот рунный став «Денежная птица». И напоминает птицу. Вот клюв, крылья, хвост, да, и тело птицы. То есть, давайте начнем. Извиняюсь, когда я создала этот став, какую энергию я здесь собрала и чем руководствовалась. Итак, внезапный прорыв в делах. Дагас. Смотрите, вначале должен быть прорыв в делах. То есть вот что несет наше благополучие на своих крыльях? Прорыв. Когда человек поет там, поет тут, поет в ресторане, поет в ночном клубе, и где-то вдруг, извиняюсь, я просто простыла, видимо, опять. Бывает прям. А когда много говоришь, начинает активизироваться это состояние. Так вот, ему нужен успех, ему нужны деньги. Но его как-то вот пока еще нету такого, что даст человеку большие суммы, удачу, вот прям толчок в карьере, прорыв. Вот он поет там в ночном клубе, ресторане, еще где-нибудь, в ДК каком-нибудь концерты дает, там за копейки или бесплатно. И однажды в ресторане сидя, один человек подходит и говорит, там, девушка, вы не хотите спеть вот там-то, там у вас там голос поставленный, немного поработать надо, но оказывается, что это известный там продюсер, предположим, который собирает свежие таланты. Вот ему нужны новые люди. Знаете, иногда и журналы устают от тех же самых лиц,
и концерты хочется видеть с новых исполнителей, и в фильмах хотят новых снимать вечно известных звезд, потому что их уже не воспринимают в этих ролях, они слишком известны. Но есть такое понятие, знаете, ее величество случай. Вот случай. Вот сделать для человека вот этот талисман, предположим, чтобы вот этот прорыв случился в его жизни. Идет, медленно, как-то вот трудно, вот никак, а потом раз и прорыв. Это раз. Вот с помощью прорыва, который несет на крыльях, вначале это хвост птицы, да, это начало, то есть мы сначала в хвосте, мы сначала в очереди последние, мы сначала только стремимся, идем постепенно по ступенькам, значит, мы в хвосте. Вот в хвосте нам тоже нужен прорыв, а потом нам нужно, чтобы вот этот прорыв на своих крыльях нас нес вперед, как можно сильнее и быстрее, как птица. Смотрите, прорыв приносит с собой подарок судьбы, ингус. То есть резко какой-то случай, который нам помогает вырваться вперед, и вот этот прорыв нам дает подарок судьбы, новую возможность себя проявить и подняться, заработать имя, там, славу, деньги, достаток и так далее. И вот этот прорыв вместе с подарком судьбы нам дают что? Фэу или фэху. Богатство и процветание. То есть нам сначала нужен прорыв, чтобы он быстро нас вывел из этого вот оцепенения и трудностей и подарил нам подарок судьбы. Там, привел нас к подарку судьбы. То есть к счастливому случаю, к тому моменту, когда нас заметят, и мы сможем дальше себя реализовать. Следовательно, все это принесет нам богатство, процветание, фэху. Далее, когда все это нам принесет богатство и процветание, мяву, вот подтверждает Рыжик, но Рыжего надо сейчас забрать вниз. Извиняюсь, Рыжик меня сбил. Так вот, вот этот тройной прорыв, дагас, нас приводит к подарку судьбы, к новой возможности. Это ингус посредине. То есть вот дагас укрепляет ингус. Прорыв укрепляет тот подарок судьбы, внезапное везение, то, что нам дадут для того, чтобы мы... Даже если вы уже вошли в русло, если вы уже спокойно живете, у вас есть достаток, любому человеку нужно что-то новое, новые идеи, новые вливания, новые возможности, расширение того, что у него уже есть. Правильно? Далее. Вот этот тройной дагас, тройная сила прорыва и дар судьбы нас приводит к богатой и процветающей жизни, то есть к достатку, фэу. Далее. Если мы получили прорыв и подарок судьбы и пришли к достатку, что мы испытываем? Радость. Мы испытываем радость. После достатка и процветания мы с вами испытываем радость. В нее руна. Вот. Чертится вот таким образом. И в конце, когда мы добились своей цели, нам нужно что? Над обстоятельствами победа. Полная победа. Кано. Итак, хвост птицы у нас дагас. И крылья дагас. 3 дагаза. Тройная сила прорыва, которая обхватывает и берет нас и поднимает вверх. И дарит нам счастливый случай, подарок судьбы, хороший прорыв, идею, большой заказ, смотря у кого что. Далее.
Все это приносит нам деньги. Фэху. Богатство, процветание – это деньги, денежный достаток. То, что нас устраивает. А когда нас все устраивает, естественно, это приносит нам радость. То есть я не фиксирую факт, что, чего, после чего приходит у человека. Я говорю, что мы все это собрали воедино, и у нас должно быть, мы призываем прорыв, подарок судьбы, деньги и радость, радостную жизнь еще призываем, чтобы это все было для нас безопасно, понимаете? То есть, чтобы мы за это не расплачивались, чтобы не нашли там сундук с деньгами, а потом оказалось, что это деньги каких-то воров в законе, а потом мы 1000 раз пожалели, что у нас был такой прорыв, и мы все это нашли. Вот о чем речь. Чтобы все, что нам даст судьба, нам приносило радость, чтобы нам было впрок это все пошло. Это фиксация всего того того момента, который мы хотим получить. Мы хотим, чтобы у нас сейчас был прорыв, подарок судьбы, расширение там наших возможностей, большие возможности, деньги, нужные люди пришли, смотря вы чем занимаетесь. Что потом нам пришли деньги, и это все принесло нам удовлетворение, радость, чтобы это все не просто так пришло и ушло, а чтобы это закрепилось за нами, значит, нам принесло удовлетворение жизненное, радость. И чтобы мы победили в этой ситуации. То есть все, что нам это все даст, чтобы привело к нашей победе в той ситуации, в которой мы сейчас оказались или живем. Чтобы мы победили обстоятельства и получили то, что мы хотим. Здесь 5 рун. Кано, Ингус, Вуньо, вот, Дагас и Феу. 5 рун образует пентакль. Пятак, пятерка, 5. Символ денег. Далее. Вот этот став нужно активизировать, оживить своим дыханием, силой огня и заговором. Если просто сделать такой вот став, практику, и подарить, сделать там, или как работу сделать для человека. Если просто делать, значит, все, меня отвлекли, эти собака там воет, уже достала. Сработает 70%. Если сделать с активацией и заговором, то сработает на долгое время и на 100%. Вот в чем дело, что руны сами по себе сильны. Особенно такой став составленный. Если вы будете делать по фотографии человека, ну, предположим, человек далеко, заказал у вас, попросил сделать такой став для себя. Или вы решили сделать став. Вот вам заказали, нужен им прорыв, деньги, вот открыть дорогу к деньгам. Что делать? Деньги призвать. Птица денежная не просто так называется. Можете начертить на фотографии человека. Но начертить этот став там, где у человека солнечное сплетение. То есть не на лице. Обычно на лице или на голове чертят, когда делают руны для здоровья, выздоровления и так далее. Хотя есть исключения, но, в принципе, основной принцип такой. Фотография человека должна быть во весь рост. Желательно без фотошопа, без всяких там нанесения там килограмм макияжа, без искусственных линз и все такое, без париков. Вот какой есть человек. Рядом не должны быть собаки, кошки, рядом не должны висеть часы. Вообще на фоне часов нехорошо фотографироваться. И фотографий не должно быть не больше, чем 3 месяца. Глаза должны смотреть на вас. Руки не должны быть скрещены. То есть вот просто вот так стоит позу этого пионера и фотографируется человек в полный рост. Распечатывайте не фантик какой-нибудь там черно-белый, какой-то непонятный, а настоящая красивая фотография, на котором все цвета, глаз и так далее, ну, по максимуму сохранены. И чертите
на этой фотографии. Нет, черно-белый тоже можно делать, в принципе. Я имею в виду, что вот, ну вот не эти, как вот там бывает, расплывчатые, не поймешь, там мужик, баба, вот какая-то ерунда. И единственное, что можно этому человеку порекомендовать делать самому, это начитать заговор активации. Просто над вот уже сделанной вот этой начерченной фотографией начитать вот этот заговор активации. Теперь, обычному человеку можно ли такое делать? Нет, ни в коем случае. Но единственное, что я могу вам позволить в этом ритуале, это прочитать заговор активации без никаких рун. Сработает. Но если это делает практик, естественно, она срабатывает с большей силой. Однако не, как вам сказать, не гарантия, что у вас сработает менее сильно, чем у практикующего, если он сделает. Но обычному человеку можно прочитать только без рун. Не чертить, ничего. Просто называя имена рун, начитывать. Вот это можно. Вот таким образом оно составлено, чтобы обычному человеку это не навредило. Чертить ни в коем случае не вздумайте, я вам просто запрещаю. Потому что вы неправильно начертите, вы неправильно нанесете, вы неправильно будете активизировать, и вы себе навредите. Но если без рун, только активацию прочитать, просто сидеть вот над своими деньгами, над кошельком, прочитать, скажем, 5 раз, поскольку здесь 5 рун, у вас работает. Почему? Потому что, ну, в отличие от других мастеров, которые именно нацеленно делают рунные ставы, я, кроме вот этого рунного става, еще вот создаю заговоры активации, причем сильные заговоры активации. Они настолько сильны, что даже в отдельном чтении призыва этих рун себе в помощь, они срабатывают. Не чертите. Хотите трогать руны, взять просто, ну, попросить помощь рун, вот вам вот эта серия, которую я буду продолжать. Для практиков став с активацией, со всеми этими вытекающими, да, и вместе с заговором. Для обычного человека только заговор, призыв рун, но не чертить. Вы меня понимаете? Если вы просто читаете и призываете руны, они уже вам помогают. Но если вы их начертите, вы можете неправильно начертить. Они очень обидчивы. Суровые северные боги не прощают ошибок. Вообще не прощают. После этого приходится просто спасать человека. Поэтому, еще раз говорю, ответственность на вас. Руны чертить имеет право только практикующий человек, который знает руны, изучал руны. Вот им можно чертить и руны, и ставы, и этот став в том числе. А не практикам. Я дарю только заговор рунной активации. Начитайте этот заговор. Если это денежный заговор, естественно, я каждый раз буду объяснять. Если это, например, защитный, я вам объясню, как начитать, чтобы оно вас защитило без става. Потому что призыв рун уже настолько сильные. Одно название этих рун, они уже помогают, понимаете? Они уже помогают. Просто элементарно заходя в аудиторию, там мы сдавали экзамен, и вот девушка очень тряслась, очень переживала, и я сказала ей, когда зайдешь, вот как будешь подходить брать билет, скажи: «Кано, даруй мне победу». Она прям написала слово «Кано» и пошла. И она говорит: я подхожу, и, значит, этот наш экзаменатор, который нам принимал, очень такой противный был мужик, если честно. И, говорит, на меня так хищно смотрит. И я для себя шепчу, говорю: «Кано, даруй мне победу». И она вытащила тот билет, который как раз лучше всех и выучила. Сдала и ушла. Естественно, он один был бы, он бы ее замучил там, но поскольку это комиссия, он один не может там, знаете, делать то, что ему вздумается. Вот только призыв рун уже помог. Но чертить их нельзя вам.
Все. Я надеюсь, что поняли, и миллион раз говорить не буду. Обычным людям можно взять вот этот заговор активации и начитывать, в данном случае, объясняю, над кошельком, над деньгами, над сундуком с драгоценностями. Читайте 5 раз денежную птицу. Вы призываете эту денежную птицу, сотканную из рун. Практикам можно наносить на фотографии человека, можно амулет сделать из этого, можно сделать на маленькой там куске ткани это написать, или на камне это нарисовать, на коже выжигать и так далее. И дать человеку носить с собой. Здесь активизируется дыханием, но если практикующий делает для другого, он активизирует только огнем. Если для себя, активизирует дыханием. А обычным людям можно только читать рунную активацию без става, без рун, без ничего. Просто читать, призывая руны на помощь поименно. То есть не чертить их. Всем все ясно. Теперь приступим. Дыханием я сейчас не могу вам показывать, как нужно активизировать, но перед тем, как начать активацию, нужно дуть на став, если вы делаете для себя. Если для других, только то есть только силой огня. И вот таким образом проводить вокруг рун. Здесь неудобно показывать. Я думаю, что я все объяснила, вы сами это прекрасно сделаете. Итак, здесь не важно, воск это, нет, совершенно. Здесь источник огня важен, когда активизирует с помощью огня. Итак, читаем 5 раз, и каждый раз вначале дуть на руну и провести вокруг, то есть дать ему, этому ставу, энергию, силу огня. И еще раз объясняю для простых людей. 5 раз читать над деньгами, над кошельком, над сундуком с украшениями. 5 раз. Просто читать. Не чертить руны, не делать самим подобные рунные талисманы. О, денежная птица, сотканная из рун, на крыльях своих неси мне богатство. Силой северных богов я оживляю эти руны. Я вдыхаю в них жизнь и силу и повелеваю им служить мне. Дагас, прорыв, на крыльях неси мне подарок судьбы. И подарок этот пусть приумножится богатством и процветанием. Меня за труды награждает. Вуньо, радость охватит меня от дара судьбы. Кано, и победа моя будет блестящей и полной. Фэу, сделай меня богатой. О, денежная птица, сотканная из рун, оживись. И пусть исполнится сказанное. Дыханием своим тебя оживляю, огнем тебя пробуждаю. Да свершится сказанное, заклято. Возникнет вопрос, а если нам нельзя чертить руны дыханием, огнем, неважно, вы произнесите эти слова. Не обязательно это показывать действиями в этом случае. Вы знаете, многие необдуманно лезут в рунную магию. И я долго думала, как обезопасить рунную магию и подарить простым людям так, чтобы это им не навредило. Единственный способ, который я нашла, это если вы будете призывать руны, не начертив их. Они у вас сработают. Потому что одно название даже этих рун уже обладает определенной силой. Естественно, начертить руну, естественно, начертить став, активизировать этот став, сделать амулет, начертить на фотографии человека. Она намного сильнее работает. Но и в вашем случае
сработает ничуть не хуже, зато безопасно для вас. Я надеюсь, вы меня поняли. О, денежная птица, сотканная из рун, на крыльях своих неси мне богатство. Силой северных богов я оживляю эти руны. Я вдыхаю в них жизнь и силу. И повелеваю им служить мне. Дагас, прорыв, на крыльях неси подарок судьбы для меня. И подарок этот пусть приумножится, богатством и процветанием меня за труды награждает. Вунью, радость охватит меня от дара судьбы. Кано, и победа моя будет блестящей и полной. Фэю, сделай меня богатой. О, денежная птица, сотканная из рун, оживись, и пусть исполнится сказанное. Дыханием тебя оживляю, огнем тебя пробуждаю, да свершится сказанное, заклято. Фэю сказано в конце, для того, чтобы закрепить именно победа, какая вам нужна, и окончательный итог – богатство. Вот поэтому фэю произносится в конце. О, денежная птица, сотканная из рун, на крыльях своих неси мне богатство. Силой северных богов я оживляю эти руны. Я вдыхаю в них жизнь и силу. И повелеваю им служить мне. Дагас, прорыв, на крыльях неси подарок судьбы для меня. И подарок этот пусть приумножится богатством и процветанием меня за труды награждает. Вунью, радость охватит меня от дара судьбы. Кано, и победа моя будет блестящей и полной. Фэю, сделай меня богатой. О, денежная птица, сотканная из рун, оживись, и пусть исполнится сказанное. Дыханием тебя оживляю, огнем тебя пробуждаю, да свершится сказанное, заклято. О, денежная птица, сотканная из рун, на крыльях своих неси мне богатство. Силой северных богов я оживляю эти руны. Я вдыхаю в них жизнь и силу. Я повелеваю им служить мне. Дагас, прорыв на крыльях, неси подарок судьбы для меня. И подарок этот пусть приумножится богатством и процветанием. Меня за труды награждает. Вунью, радость охватит меня от дара судьбы. Кано, и победа моя будет блестящей и полной. Фэю, сделай меня богатой. О, денежная птица, сотканная из рун, оживись. И пусть исполнится сказанное. Дыханием тебя оживляю, огнем тебя пробуждаю, да свершится сказанное, заклято. О, денежная птица, сотканная из рун, на крыльях своих неси мне богатство. Силой северных богов я оживляю эти руны. Я вдыхаю в них жизнь и силу. И повелеваю им служить мне. Дагас, прорыв, на крыльях неси подарок судьбы для меня. И подарок этот пусть приумножится богатством и процветанием. Меня за труды награждает. Вунью, радость охватит меня от дара судьбы. Кано, и победа моя будет блестящей и полной. Фэю, сделай меня богатой. О, денежная птица, сотканная из рун, оживись. И пусть исполнится сказанное. Дыханием тебя оживляю, огнем тебя пробуждаю, да свершится сказанное, заклято. Я объяснила настолько подробно, насколько возможно, что можно делать практикам, что обычным людям позволено из этого ритуала взять. Я думаю, что кто внимательно прослушает, тот поймет все без лишних разговоров. Желаю вам удачи и будьте благоразумны. Делайте так, как вам советуют люди знающие, если уже не раз и не два их советы вам помогали в жизни. Всем удачи!